правил дорожного движения. Для того, чтобы летние каникулы у вас прошли удачно, вы по завершении и 1 сентября собрались и здесь, получив много-много здоровья, загоревшие были и начали свой учебный год в таком же коллективе, пускай может даже будет больше, но не меньше. Почему расскажу так, чтобы никто сразу все поняли и как-то осознали. Если мы с вами общаемся сегодня, 11 июня 2013 года, 9 утра 30 минут, то 11 июня 2013 года 9 часов 30 минут, через 5 минут уже не будет. Это пройдет. Поэтому на дороге, если что-то случится обратно вы это не вернете. Вот поэтому мы с вами сейчас сделаем небольшую разминку по поводу правил дорожного движения. Вспомним, если кто-то что-то не знает, мы общими усилиями попытаемся ему это рассказать. Договорились? Да. Оценки я не ставлю, я не кусаюсь, то есть со мной можно нормально общаться, разговаривать. Я буду задавать вопросы, кто знает, поднимает руку, я на него указываю, он отвечает. Пройдем проведем такой небольшой, небольшой экзамен. Начнем? Да. На какой сигнал светофора можно переходить дорогу? На зеленый. Один отвечает. На какой запрещено? На красный. На красный, значит, вспомнили. На зеленый мы идем, на красный мы стоим. Кто мне расскажет пять мест, где можно правильно, и безопасно переходить дорогу? Эм, зебра и знаки. И пешку, ну, рассказала всем ее о всем. Все запомнили? Ну, да. Светофор, зебра, знак, подземный, надземные переходы. Это правильно безопасные места, где вы можете правильно переходить дорогу и безопасно для себя. Подходя к дороге, если, скажем так, ориентируем, говорю так, это у нас остановка Водоканал. На урной части вы подходите к дороге. Три полосы в одном направлении, три в другом. Загорается зеленый светофора. Обязательно убедитесь, что слева все машины остановились. Так как бывают и пешеходы, скажем так, нерадивые, которые пытаются перебежать дорогу, надо принять село. Также это бывают и родители, которые нарушают право дорожного жизни. Поэтому у нас... Ну, давай. Может сбить. Правильно. Поэтому дорогу передавать категорически запрещено даже и на зебры, и там же есть даже есть светофор, когда говорит, он зеленый. Не мать, рыбайте на дорогу, говорит, зеленый, вроде бы он горит. Кто-то начал, а он заканчивает. Вы же на дорогу, загорается красный, вам вы на нее не смотрите, может, у вас под Вспомнили, где и как переходим, вспомнили. Закончилось у вас скажем так, сегодняшний день там в школе вы отзанимались, скажем, отдохнули, приходите домой, добросовестно сложили там сумки, портфели в одну сторону забросили и выходите дружно на улицу гулять. Где у нас можно играть выиграть. Футболь. Давай. Футбольное поле. Можно? Да. Вот, давай. На, давай, давай, на, давай. на площадке. Можно? На баскет, ну, на по, полях. А, на поле баскетбольном, волейбольном. По парк. В парке можно? Давай. Да. Можно, давай. На спортивном Можно, давай. Можно. А кто скажет одним продолжением, где у нас можно играть, ничего нету? Там, где нет дороги. Правильно. Надо категорически запрещено играть как на дороге, так и рядышком с ней. Запомнили все? Да. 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 То есть, если у вас нет дороги, раз как в школе, то вот есть и поле там, смотрю, и футбольное, то есть да. в школе вы можете безопасно играть в любые игры. Вот здесь можно. Если есть рядышком промещать, вам играть категорически запрещено. Запомнили? Да. То есть все вспомнили, на какой сигнал светофора переходить у нас можно? Да. Вспомнили. Где переходить дорогу? Вспомнили? Да. Где запрещено играть? Вспомнили у нас? Да. И теперь мы будем соблюдать правила дорожного движения, правильно? Да. Все добросовестно будем переходить дорогу на красный сигнал светофора, правильно? Да. Нет. Тогда или нет? Нет. Тогда или нет? Кто сказал да? Нет. нет. нет? Значит, на красном мы стоим, на зеленом мы ходим, правильно? Да. да. Огромное спасибо за внимание. Я еще раз вас поздравляю с вашими летними каникулами. Желаю вам всем хорошо отдохнуть, набраться энергии, здоровья. И с 1 сентября встретимся все вместе здесь. Только стать на вот старше. Удачи вам. Ну и я добавлю вам пару слов. Значит, то, что сказал э, вам представитель госавтоинспекции, инспекции, э, это вы хорошо помните. Но есть еще, есть еще моменты, которые вы должны помнить для того, чтобы ваши летние каникулы были приятными и для вас, и для ваших родителей, и для... Э, педагогического коллектива вашей школы. К сожалению, в прошлом году был случай, когда э, мальчик полез на шелковицу и был поражен электрическим током. Провел две недели в больнице. Это еще я вам скажу хорошо закончилось. В этом году, к сожалению, опять есть такой случай. Опять мальчик полез на шелковицу, упал оттуда, в результате перелом основания черепа и лежит в реанимации. Поэтому я желаю, чтобы с вами такого не произошло. А поэтому надо быть всегда внимательным, надо знать правила поведения. И э, на воде тоже вас призываю, чтобы вы без родителей вообще не подходили к водоемам. Это раз. И когда вы будете с родителями отдыхать, например, пойдете в поход, в лесу, скажите родителям, что костер разжигать нельзя, может быть пожар. Поэтому желаю и я вам, чтобы вы хорошо отдохнули, набрали сил. И 1 сентября встретились в этих стенах. Хорошо?